Три, два, один. 14 февраля все для тебя. В этот день ты можешь быть кем угодно. Значит, я могу быть и княжной, и герцогиной, кем угодно, правда? И просить что угодно. Я хочу в Париж. Да. Да? Да. Да. Анастасия. Сегодня в 19:30. Большая анимация. С любовью. Только на канале Disney. Большая анимация. Анастасия родилась в мире дворцов и пышных балов. Папа! Но этот мир рухнул. Анастасия! Я очень мало что помню из детства. Теперь ей предстоит невероятное путешествие, чтобы вспомнить прошлое. Это место, я видела его во сне. И обрести будущее. Анастасия. Сегодня в 19:30. Большая анимация. Только на канале Disney. Анастасия. Сегодня в 19:30. Смотри на канале Disney по телевизору. Анастасия. Сегодня в 19:30. Смотри на канале Disney по телевизору. Сегодня мечтает принцессой каждая девочка стать, чтоб жить во дворце и зверей понимать. Мечтает о странах далеких и городах, не утихающих с боем часов в балах, о силах волшебных, о свадебном платье, о принце, что поцелуем снимет заклятие. Но есть одна девушка неземной красоты, у которой совсем другие мечты. Я только хочу знать, кто я и есть ли у меня где-нибудь семья. Анастасия. Сегодня в 19:30. Большая анимация на канале Disney. Сегодня старинная шкатулка хранит много историй о юной царевне и ее тайне, о злом волшебнике и страшном проклятии, о добрых друзьях и настоящей любви. И пока звучит мелодия, сказка останется с тобой. Анастасия. Сегодня в 19:30. Большая анимация. Только на канале Disney. Анастасия. В воскресенье в 19:30. Смотри на канале Disney по телевизору. Поверить в сказку заставят царевна, усач и мальчонка. По рукам! И миленькая собачонка. В Париж погулять нас отправит царевна, усач и мальчонка и серенькая собачонка. Да! Злодея на место поставят царевна, усач и мальчонка и храбрая собачонка. Анастасия. В воскресенье в 19:30. Смотри на канале Disney по телевизору. Анастасия. В пятницу в 19:30. Смотри на канале Disney по телевизору. Первый бал и первый вальс звучат во мне. Волшебная история принцессы Анастасии. Анастасия. В пятницу в 19:30. Смотри на канале Disney по телевизору.